Чтобы сделать коктейль от кашля или от застойного кашля или простудного, нужно горячее молоко кипяченое, сливочное масло, мед, чуть-чуть соды на кончик ложечки, яйцо только желток и йод. Наливаем горячее молоко в стакан. Берем сливочное масло. Здесь важна последовательность. То есть первое сливочное масло ложим в молоко. Я не жалеюсь никогда. И мешаем, чтобы оно растаяло. Тает оно быстро, молоко горячее. Ложка меда. Мед домашний. Он тоже быстро тает, натуральный. Мешаем. Добавляем соду на кончике ложечки. Мешаем. Взбиваем яйцо. Желток не забудьте. Мешаем. Коктейль получается сладенький, он вкусный, его пьется легко. Взрослым надо пить желательно по стакану 3 раза в день. Но если вы на работе или какие-то 3 капли йода. 1, 2, 3. Ой, получилось опять 4. Ну ладно, ничего страшного. И все это размешиваем. Взрослым 3 раза в день напить по стакану, а детям то же самое 3 раза в день, но по полстакана. Если у вас нет времени пить или нет возможности пить 3 раза, то хотя бы на ночь перед сном выпить коктейль, и все будет хорошо, кашель пройдет.